они там разгреблись немножко. Вот веревки. Окей, пусть лежит там. Пришел хозяин. Я тебе кому сказала, схватили по сосиске и жарим. Вот это есть костер. Давайте быстрее. Нет, дров можно положить. Тормозим, стоим вообще конкретно. Надо дровишек? Вот, верхнего берите. А вы палочки нашли еще? Пошел, я тебя держу, не бойся. Нет, она меня не выдержит. Выдержи. Да не выдержит. Она провисает, но она тебя выдержит. Выдержи, что ты... Как молочную бутылку. Выдержи, ну надо как-то 2 человек выдерживать. Я туда даже не заходила ни разу. Ладно, все. Ну на тех маленьких ты что, вообще что ли, боевку? Да. Если что, возьму. На тебе Так я вчера на ужин сама ела макароны. Пойди, положи туда. Положи туда, Андрей. Туда. Родник Аркадия после чистки. Изголовье родника. Туман.